Часто причиной аллергических реакций человека являются паразиты. Вот всю жизнь жил человек, никакой аллерген не вызывал реакцию, а тут постоянно заложен нос или постоянно кашляет. И прежде чем принимать антигистаминные препараты, стоит задуматься, а не кормлю ли я паразитов и не живут ли в моем организме незваные гости. Сегодня хочу поделиться с вами отзывом мамы 3-летнего мальчика, который страдал кашлем. У него был сухой кашель, и причиной оказались паразиты. Вы можете видео поставить на паузу и спокойно почитать обратную связь нашей клиентки.